BMW X5, 3-литровый дизель, 249 лошадей, N57 мотора, где находится ВИН и номер двигателя. ВИН-номер находится на правой чашке. Дублирующая табличка здесь. Тоже сверяйте ее с документами, где находится номер двигателя. Номер двигателя находится на стыке двигателя и коробки. Вот там. То есть без эндоскопа его не посмотреть. Эндоскоп туда просовываете и сверяете его с документами.